Потому ну, что две игры, две разные, два разных счета, не э, то. Так, так, такое, что нам надо еще очень над чем много работать. Но, опять-таки, вторая игра, может быть, получилась такая более, мне кажется, жестче, чем первая. И мы немного с составом уже так чуть-чуть определились. Хотя, говорю, работать еще очень есть сначала поэтому не получилось. Вот, как э, там, тренировочные сборы, как они будут а Ну, э, тренировочные собрания. Да, люди. вот в Тернополе вот эти, от 20 по сегодняшний день, как прошли в, в, в вашей команде? Вообще, нам очень здесь понравилось. Мы, когда вот даже сидели у себя на номерах, мы даже не, ощути, не ощутили, не что мы на украинской земле. То есть все очень хорошо и по организации, и нам очень все нравится. И Вообще по людям, здесь настолько доброжелательные люди, все идут, здороваются на улице. Вот. Поэтому нам все очень нравится. Я думаю, что э, в, плане, в плане спортивном, в спортивном плане, я думаю, тоже это положительно. Пусть еще было отрицательно, вот. но любой э, опыт, он то есть, есть опыт. И мы будем делать и работать дальше. И посмотрели у много девочек. Поэтому только на нас. Сколько девочек показали хорошие результаты, которые будут иметь шанс в этой сборной? В сборной. трудно говорить здесь. У нас много есть проблем. Можно так сказать, что в основном это вот все, что у нас есть на данный момент. 20 человек мы приехали с 20. Мы еще работаем над тем, чтобы обратить все свои регионы и найти еще где-то. Потому что, Ну, девочки, много, много у нас. И, ну, кое-какие выводы мы сделали, какой-то костяк уже мы отметили. Тем более я говорила, что мы тренируемся вместе, они живут вместе. Единственное, что очень много работать с девочками. И может быть, даже это хорошо, что мы так не говорят, но мы проиграли. Да? Потому что мы там у себя, мы все выиграли. Мы участвуем в этой команде в чемпионате, и они все выиграли. И им уже они, может быть, даже почувствовали вот это отдельный уже ореол победитель. А здесь, наконец-то, они почувствовали вот этого соперника, который нам нужен. Вот. Поэтому, может быть, это тоже будет положительный опыт для нас на в результате, но положительный для нас и для них, что есть девочки, которые играют лучше, чем мы. Мы вас очень благодарим. Желаемого...